Они в этой же республике. Возможно, в этом много раньше. Стрелковая дивизия. Какие люди были бы рядом? Какой? Я думаю, в машинах мы бы ездили. Как с трудом и улыбались. Улыбались девушкам. Мужской долг. Как быстро бы мы взрослели. Смогли бы из вчерашних стать устам часа в суд. Отваги. Куску хлеба. И стакан молока. И нет. Отпушок зерна на фронт. 100 тысяч человек. Это лишь каждый второй. Каждый. О чем бы мечтали и кого любили? Самых вражеских ворот такие, брат, дела. Когда-нибудь мы вспомним это и не поверится самим. А нынче нам нужна одна победа. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Сомнения бронь, 10-й наш десантный батальон. А иногда я думаю, как это круто, что мы вообще родились. Пусть летит от края и до края. Наоборот. Как-то лето на рассвете загнился синий сад. Там смуглянка, молдаванка, виноград. Я красный обвинил, захотел вдруг сказать. Встали над рекой, зоки летние свечат. Раскудрявый, но зеленый сидят. Я влюбленный и смущенный бритовой. Но зеленый да грём, кудрявый, а раскудрявый весна. Возьмемся за руки, обогнет нас. Да нет, в этом радости, а солнце поднимать. Поздравляю вас! С Днем Победы!